смотрите программу видеостудии Дворца культуры, техники и спорта Авдеевского коксохимического завода «Видеовестник». В начале марта коллектив видеостудии в составе творческой группы Донецкого областного телевидения побывал в Приэльбруссии, где на горе Чигет проходили соревнования по одному из самых красивых видов спорта – парапланерному. Предвижу, что кто-то слышит это слово впервые, и поэтому в двух словах, что такое параплан. Это летательный аппарат, соединивший в себе качество парашюта и дельтаплана. Выполнен он с легкой воздухонепроницаемой ткани. Купол имеет не круглую, а продолговатую форму. В отличие от парашюта, который несется к земле со скоростью 50 метров в секунду, параплан может часами при соответствующих погодных условиях парить в небе и приземляться по желанию пилота. Весит параплан 3-4 килограмма и укладывается в рюкзак. В соревнованиях приняли участие 28 спортсменов из Донецка, Днепропетровска, Екатеринбурга, Москвы, Уфы, Вильнюса, Феодосии. Это были смелые и умелые пилоты, которые не побоялись сложных условий рельефа вокруг Чигета. Гора, находящаяся в тени. Так переводится название самой популярной горы в Приэльбруссии. Ее высота 3422 метра. Вот с этой высоты и стартовали спортсмены. Соревнования закончились победой команды Украины. Второе и третье место разделили команда Донецкого центра воздухоплавания и команда Москвы. Этот прекрасный праздник человеческой силы, ловкости и красоты стал возможен благодаря спонсорам, так как государству сейчас не до этого. Финансировали соревнования страховая акционерная компания «Аско» и Донецкий винзавод. Инициатором этих соревнований стал Донецкий центр воздухоплавания имени Сикорского, который возглавляет очень энергичный, одержимый и неутомимый человек Николай Николаевич Хренов. Сейчас мы находимся в Приэльбруссии, но хочется вспомнить сегодня именно о родной земле, о Донеччине, тем более, что здесь есть виновники нашей поездки сюда, в этот прекрасный край. Николай Николаевич, в Донецке создан Центр воздухоплавания. Расскажите, пожалуйста, чем это вызвано и чем вы занимаетесь? Донецкий центр воздухоплавания создан в годовщину столетия со дня рождения замечательного авиаконструктора Игоря Ивановича Сикорского. Этот наш украинский авиаконструктор, который родился в городе Киеве, судьбой был заброшен в далекие пределы американского континента и окончил свою жизнь на территории штата Огайо, в Соединенных Штатах Америки. Моя мечта была с детства когда-нибудь создать самолеты Сикорского, о которых мне рассказал мой дедушка, который в Петербурге, Санкт-Петербурге, принимал Ильи Муромца для русской армии во время Первой мировой войны. Первый раз услыхал я имя Сикорского в 1959 году, когда мой дедушка подарил мне книгу про русские самолеты и сказал, что Илья Муромец создан не группой это русских авиаконструкторов советских, русских авиаконструкторов, а это авторство принадлежит Игорю Ивановичу Сикорскому. С тех пор я просто бредил этим именем, бредил, Сикорским. И вы знаете, еще так сложилось, что попал я к хорошим людям. Это Бычков Владимир, который является директором, Владимир Николаевич, который является директором музея Жуковского. Я познакомился с известными историками отечественного воздухоплавания. Это Катышевым и Михеевым. Работал в архивах, центральных архивах, встречался с различными специалистами. И я создал небольшую такую коллекцию про Игоря Ивановича Сикорского. Создал, набрал материал, по которому можно построить замечательнейшую машину, в которую я влюблен. Это золотой приз России 2012 года, самолет С-6 Но тем не менее, ввиду того, что наша организация, как я сам являюсь учителем, отличником народного образования Украины, я постоянно работаю с детьми. Наши дети увлеченно занимаются авиамодельным спортом. У нас есть группа парапланеристов. И сейчас мы стоим на пороге поднятия аэростата в нашем городе. Конечно, проблем у нас много возникает. Но самая главная проблема – это та, что многие не понимают
необходимость развития спорта, развития технического творчества молодежи, школьников в период. Все говорят, что тяжело жить, что надо надеть, обуть людей, надо помочь им там жильем. Правильно, это надо. Но что мы будем делать с душами, людскими душами? Что мы будем иметь завтра, когда сегодня вырастут бездуховные, безидейные ребята, которые будут заниматься, иметь комплекс только потребительства. Поэтому я считаю, что то, что мы делаем, это очень хорошее, доброе и нужное дело. Мы ищем ветер, только встречный ветер, чтобы расправить крылья, паруса, чтобы себя на мужество проверить и с птицами поспорить в небесах. Мы ищем ветер, души нараспашку, разбеги крылья начинают петь. Не страшно падать с высоты, не страшно, нам страшно не подняться, не взлететь. Мы ищем ветер, пусть он бьет в лицо нам, несет тревоги дальних гроз и бурь, пьянит и кружит голову газоном, и пусть зовет нас звонкую лазурь. Мы ищем ветер, и когда поломка, и он победно просвистит в ушах, как трудно встать порой из-под обломков и вновь навстречу ветру сделать шаг. Но мы упрямы, и мы ищем ветер, мы пробуем, никто из нас не Бог. Счастливей нет для нас мгновений этих, когда земля уходит из-под ног. Мы ищем ветер, мы себя открыли, и мир покоя попросту нам чужд. Взываем к людям, обретайте крылья, и да придет к вам окрыленность душ. Мы ищем ветер, только встречный ветер, чтобы расправить крылья, паруса, чтобы себя на мужество проверить и с птицами поспорить в небесах. Мы ищем ветер, стала былью небыль, пока сердца стучат и жизнь зовет. Мы ищем ветер, мы уходим в небо, за облака и вечен наш полет. Мы ищем ветер. Сегодня на соревнованиях еще одно историческое событие связано вот с этим человеком. Представьтесь, пожалуйста, и в чем историзм события? Ну, особенно историзма, может быть, и нет, но просто мне через 10 дней исполняется 60 лет. Вот. Я в этом году летаю впервые, значит, немножко я полетал в Крыму, значит, тут узнал параплан. Вот. А первый раз здесь решился. Вот. Прекрасно, ощущения потрясающие. Вот. Первый раз в таких высоких горах? Да, первый раз в таких горах. Я летал в Крыму немножко, причем, так сказать, на северном склоне, и 5 прыжков было на южный склон, там 200 метров перепад всего в Планическом. Вот. А чем отличаются условия все-таки здесь? Нет, прежде всего, грандиозность и масштаба. Ты же летишь рядом, Дангузару, Накры, Эльбрус напротив, это же потрясающая панорама. Я взял с собой фотоаппарат, и черно-белые, и слайды. В следующий раз полечу, наверное, возьму еще кинокамеру с собой, я сам снимаю кино. Снимали в полете? Снимал и фото снимал. Кинокамеру на этот раз не решился еще, пока опыта маловато. А немножко полетаю, буду летать с кинокамерой тоже, конечно. Скажите, откуда вы приехали? Представьтесь. Я из Днепропетровска, Ершов Юрий Артемьевич. Я занимаюсь всякими экзотическими видами спорта, типа, альпинизм. Наверное, уже около 40 лет. Горные лыжи, водные лыжи. Первый дельтаплан делал в 68 году, когда слова дельтаплан еще в Союзе не было. Мы называли его воздушные змеи, летали на буксире за катером, повиснув просто так на руках. Вот. А потом уже с 76 года, когда был первый слет в Славском, тогда уже летали нормально, все честью. А вот сейчас
познакомился в позапрошлом году с парапланом, мне это дело страшно понравилось. Ну, это более мобильно, чем дельтаплан. Таскают тут 30 килограмм эти с отвертками, с гайками, с тросами, плоскогубцами все времена. Да, параплан, значит, рюкзачок, вот поднялся на нем наверх, разложил на склоне, без никого, ни помощников, никого не надо. Вот я один взлетал, хотя впервые. Вы Вот. говорите, что видов спорта много, экзотические именно вы Да. занимались ими. Ну, северяне говорят, что самолет хорошо, а олени лучше. А у вас что лучше? Ну, это трудно сказать. Я занимаюсь всем, так сказать, по-моему, предела просто нет. Я стараюсь как можно больше. Есть такая песня, которая поется: «Пусть я буду жадный, только не скупой». Вот у меня принцип такой жизни. Что можно успеть, надо успеть. Но сегодня вам нравится параплан. Конечно, конечно. Вот когда летишь в воздухе, говорю, рядом такие могучие вершины, тем более, что я здесь с 54-го года в этих краях, вот я как раз здесь начинал заниматься альпинизмом, вот на соседнюю вершину ходил на Гумачи, вот на Эльбрусе был в 55-м году еще, вот дай бог, может быть, и соберемся послезавтра, мы с Эльбруса собираемся полететь. Может Ну быть, что, и такой спасибо. вариант Желаем получится. вам осуществить еще многое в жизни. Спасибо большое, я надеюсь, хотя возраст уже большой, но ничего, еще Еще надежды не успеете. теряю, да. Желаем успеть. Спасибо большое. Ще трапилось так тобі, стрів ти друга на півпуті, якщо зразу не розкусив свій відчісучий син, хлопця вгору бери, тягни, кирпичину в рюкзак запхни, якщо вертиму, як бугач, от того й вибирай. Якщо в скелях воно не якщо зразу розкис та вниз, крок ступив на льодник та зблід, наче той інвалід. Ти на думці тримай одно, то не хлопець, а так, кизяк, до гори не берись, женись, нехай дома сидить. Якщо ж він не стогнав, не чхав, і на ноги не наступав, а коли ти зі скелі впав, він тебе доконав. Якщо вгору він ліз та вліз, на вершині напився вдризг, ти вагання свої кінчай, хлопця в котлу приймай, хлопця вгору штовхай, пихай, не лишай одного його, хай в матусі з тобою одній, втямиш там, хто такий. Прелесть. Лена, ну не женское же это дело с таких высоких гор. А парашютизм женское? Ну, женское, ну там горы не такие сложные. А здесь вот мужчины удивляются, какие сложные условия. Попробуйте сами. Ой, нет, я боюсь. А что вы чувствовали? Ну, это вообще кайф, это таски. А муж сильно переживал? Да я не знаю его спросить. Он командовал, мы видели. Да? Ну вот. Ну, все-таки, вот какая гамма чувств? Ой, вообще прекрасно. Действительно, ощущение полета настоящее. Почему Вы подойти? впервые здесь летаете? Здесь, да? Ну, и какие плюсы-минусы? Ну как, интереснее, конечно, с гор высоких лучше, интересней. И лучше, и дольше, и красивее. И все эти неожиданности вообще обалдеть. Очень хорошо. Почему вы залетели в так далеко-далеко? А он меня понес, он на это. Стал подниматься, и, в общем, уже ничего не сделаешь. Опускать, я говорю, ну ладно, полетаем побольше. Хотели в точку или нет? Еще бы. Так получилось уж. Ну что ж. Не дотянула. Ну ничего. Ну, все равно удачно приземлились. Угу, ну то, слава богу. Не, конечно, все хорошо, прекрасно. Даже очень. А вы попробуйте, не бойтесь. Вам понравится. Спасибо.
соревнований наблюдали горнолыжники из всех концов бывшего Советского Союза и из-за границы Прибалтики, Польши, Чехословакии. Но это как раз не удивительно. А удивительно то, что здесь, в сказочном Приэльбруссье, мы встретили человека из Авдеевки. Большой привет всем и в особенности пекококсовому цеху от Вовика. Вы смотрите программу видеостудии Дворца культуры, техники и спорта Авдеевского коксохимического завода «Видеовестник».